Вопрос интересный по поводу скрипа зубов. Человек может скрипеть во сне зубами, вне зависимости от возраста, по нескольким причинам. Первое – это нарушение челюстно-лицевой конструкции, то есть какие-то мышцы лица перенапряжены, а какие-то чрезмерно расслаблены. Здесь помогает хорошо и медовая латка лица, и различные методы акупрессуры для лица, и фейсферминг современный, то есть различная лицевая гимнастика и массажи, вакуумные баночки косметические для лица. То есть все это будет тоже работать, в особенности если чередовать. Вторая причина скрипов зубов бывает неправильное положение во время сна, слишком плоская или слишком мягкая подушка, когда у вас шея находится в напряжении. Тут менять подушку, и чтобы она была полужесткая, как валик. Не случайно в старости люди, когда мышцы вообще ослаблялись, с возрастом земное тяготение на нас действует сильнее, вообще под голову ложили полено. Вот фактически идеальные размеры и форма подушки. И третья причина – это паразиты. Тут чиститься, плюс делать латку живота обязательно.